Всем привет! Сегодня мы с вами будем готовить овсяные корзинки с творогом. Для основы смешиваем овсяные хлопья с одним яйцом, подсластителем и небольшим количеством молока. Перемешиваем, даем хлопьям набухнуть в течение 10 минут и раскладываем по формочкам. Всего получается 4 корзинки. Отправляем в духовку на 15 минут, а тем временем приготовим начинку. Смешиваем мягкий творог с брикетом, добавляем подсластитель и заполняем начинкой полуготовую основу. И снова отправляем в духовку.